Жузеппе под прозванием Сизый Нос. Что такое? И в трубе никого. Неужели это у меня уши звенит? Нет. нет, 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 я свои уши знаю. С одного стаканчика так звенеть не может. Подождем до трех. На полу. Витик потерял. Ну а ты как живешь, старина? Плохо. Никак не придумаю, чем на хлеб заработать. Чего проще? Вот, возьми к себе это полено. Зачем мне оно? У меня даже очага нет. А ты вырежь из этого полена куклу, научи ее петь и танцевать, да и носи по дворам, заработай э, на кусок хлеба и на стаканчик вина. Прекрасно придумано. Ну что же, давай твое полено. И вот, нет, ты сам возьми. Бери полено, не бойся. Что? Э, до свидания, говорю. Зачем чудесное исполнение. Эх, Самый короткий. А как мне его назвать? а Вот как! Назову-ка я его буратино. ра ра а а Говорит. жить у меня и ходить в школу. А Окончишь школу, тогда уже делай, что хочешь. А можно? Я теперь буду делать, что хочу. Ну, а что ты хочешь?